В данный момент играем у нас три разных турнира чемпионат Украины, и Кубок Украины, и Лига Европы. И три турнира нужно выходить и выигрывать, потому что Шахтер такая команда, которая должна выходить на каждую рулю и добывать хорошего результата, выходить и выигрывать. Так что я думаю, не будет никакой расслабленности. Команда выйдет и покажет хороший результат. Ну, нужно до конца верить в себя, потому что э, все команды сейчас выраниваются. На выезде очень тяжко, тяжко играть. И Полтава может «Динамо» очки отобрать и у нас с ними очень хорошая игра будет. Так что, думаю, все впереди. Ну, я думаю, за счет сплоченности они дома хорошо играют и свои трибуны вперед гонят. В том году с ними, когда играли в чемпионате, было нелегко, как бы 3-2 выиграли. Было очень тяжело. И думаю, завтра будет нелегкая игра. Нужно выходить и зубы показывать. Мистер на каждую игру мотивирует, не дает расслабиться. Как бы все ребята в тонусе. Слабого, что все здоровы, как бы, и будут готовиться на завтра. Ну, я не сказал бы, что было легко. На выезде было тяжело. Первые минуты они очень хорошо контролировали мяч. И, в принципе, когда у нас играли, мы здорово выбегали в контратаку и хорошо, что забили. Те две недели были очень тяжелые. Как бы и будет ну, как бы месяц целый. График очень такой веселый, потому что на каждый третий день уже игра. Нужно как бы в этом плане очень правильно, хорошее восстановление. И чтобы все ребята были здоровы, это самое главное. Если все будут здоровы, то выходить на игру будет есть кем мистеру тусоваться состав я думаю, не, будет, не составит проблем. За «Динамо» еще рано говорить. Сейчас вот Александрия, потом Черноморец. Ближе к игре «Динамо», я думаю, мистер уже укажет, как играть и готовиться на игру. Ну, никогда в Киеве сыграли хорошо, играли очень компактно. Один-один с «Динамо» сыграли, а дома уже как бы свои трибуны гнали и поле свое. Плюс и «Динамо» уже как бы на выезд приехала ну, знали, что будет нелегко, но хорошо, что Александрия, ну, как бы, плюс был для них, что они забили, как бы, и хорошо оборонялись. У них это очень хорошо получается, так что не очень легко скрыть их оборону. Сложно сказать, как бы, в лиге, в европейских матчах, в там, Лиги чемпионов, лиги Европы очень хорошо поддерживают, полный стадион приходит. Очень приятно. И вот, даже когда с Брага играли, хорошо поддерживали, было очень приятно. Пока на чемпионат как бы немного людей ходит, но думаю, через такие игры, как Лига Европы, заставляем болельщиков приходить больше на стадион в чемпионате.